там сидел на этой пляжці в Одессе? Сколько ты там сидел? Год, наибольше. Что ты там сидел? Ну, на цьому, на пляжке. Сколько ты там сидел? Часто. Ну, по времени, вели. сколько ты там сидел на этой Часами. Часами ты сидел на пляжке в Одессе? Ну, конечно. А тебе там понравилось сидеть часами на пляжке в Одессе? Конечно, у меня было белая жопа. Дальше белый жопа. Оу! Oh, Дедов за Россию, за стиральную машину! О чем общаетесь здесь? Общаюсь о... Что? Я говорю, я из Одессы, Украина. Добро вечера. Вы из Одессы, Украина, да? Так и да. А где Одесса находится? Но, находится, а находится. можете назвать соседние области с Одессой? Э Страна Молдова находится в Области... там дальше идет... Э -э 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 Боже мой. область идет дальше. С какой, с какой областью? Назовите, какие области э -э соседние с Одесской? Я прошу прощения, вы что, не разу Ну так скажите, если вы из Одессы, скажите, в чем проблема? По Киевской трассе идет область следующая. Кто в какие в идет? По Киевской трассе. По Киевской? Области 3... назовите, просто назовите несколько областей. Я не знаю географию, вы понимаете, что нельзя знать географию? Сколько вам лет географию не знаю. 50 лет. Мне. 50 лет, и вы никогда не выезжали за, э, с ваших слов, за, за, там, я не знаю, за область, за детскую? Нет, что -то? только с самолетом летал. Самолетом летали. Хорошо. На машине, е... Сумская на машине область. только в Киев ездил. Хорошо, Сумская область, это по соседству, да или нет? Вы что, не понимаете, что я не, не ездил на машине, я ездил на машине два раза в своей жизни. Ладно, я вам так верю вообще. Хорошо. Хорошо. Муже перепрошую. Хорошо, стоп-токінг. Ви думаєте, що є не з Одеси? Я не знаю, я не знаю. Так, питання задайте. Добре питання. За Одесу. За Одесу, не за а за, за Одесу. Добре, де в Одесі знаходиться ресторан 100 дола? Що бля? Ресторан 100 долла, де в Одесі знаходиться? Не понял тобі. Що взагалі означає 100 долла, якщо ви з Одеси? Для меня ничего. Что означает 100 долларов, если вы из Одессы? Для меня ничего не означает. Не, ну вы же из Одессы. Ну давайте, скажите, в чем проблема? Что, для меня это ничего не означает. Так, а как за слово 100 долларов? Ну что, значит, не висит, понимаешь? Ну что это означает? Вы же из Одессы. <святую> <святую> понятие. Хорошо, давай посмотрим, что серьезное. Название улиц, название переименования улиц. Доброе. Более серьезные вещи. Доброе, доброе, доброе. ты знаешь только ты один? Где в Одессе находится улица Степана Бандеры? Но это все знают. Это очень скандальная улица. Там несколько лет за это, пока Верховная Рада не приняла закон переименовать. До этого не хотели. Я знаю, где она находится. Где? Где находится? На четырёх Нет. В каком районе да. в каком районе Одессы? Давайте так, я подскажу. В каком районе Одессы находится улица Степана Бандеры? Четырёх я тебе сказал? Нет. Да. Это ужас, конечно. Не, ну я я вам честно верю. Я вам, я, верю, не, я, я, же, вам... Я, я уже не Одессит, да? Я вот вам верю, что вы одессит. одессит, да, да, да. Так о чем вы здесь общаетесь, Одессит? Как вы думаете, памятник Пушкину закрыли, это нормально? Кому памятник? Пушкину. Где закрыли? В Одессе. Да не закрыли, там есть. Нет, просто считаю, что это нормально. Это более сложная проблема. Наконец-то сняли, блядь, этого, блядь, Геннадия, блядь, сняли уже с мэра. Это плохо, блядь, это, это плохо, на самом-то деле плохо. Я сам, короче, родился в Одессе, сейчас проживаю в Харькове. Я считаю, что это националистические вот такие идеи, вот по поводу Пушкина, я, я это не одобряю. Он, он, он стоял 2 января, 2 мая, он нет, стоял, нет, Я это не одобряю. Ты будешь и пиздец, блядь. Я это не одобряю. Это вы знали? Не, я так не смотрел за этим. Я был 2 января на площади. Я не знаю название улиц, переименование улиц. На 2 января был мая, точнее. Это января или мая? Мая. 2 мая был там. Где? Там. Где там? Там где сейчас Россия говорит, что мы сожгли украинских людей. А где это где было, я просто не помню. А, вы не помните? А, что за площадь, как площадь называлась? А, что вы не в Одессе родились, да? Так, я родился, только не помню площадь. Напомните мне. Не, не помните? Мозя, напомните мне площадь. Я же не знаю, я же не знаю название улиц. Я же не знаю, что переименовали, блядь. Может, вы помните, как площадь называлась? Ты, я не помню. Как? А, ужас. Ну, не помните. Ну, вы же Одессит помню, Вы площадь. же Одессит. Так вы же в Одессе родились, да? Вы да же я там родился, родились, но я в детстве там был, там, что помню сейчас, какие-то, называются площади, перекрестки, вот эти улицы. Да, да, ну не знаю, наверное, помните. Ну вы так вы помните, расскажите, да? вы же Одессит. Я вам скажу потом, Давай. Если, если вы просите. Ну расскажите, что я такое... хотел бы узнать, что Девайте, это за площадь была. закончилась. что ты хочешь мне, что ты хочешь мне рассказать? Не, Одессит, ты хочешь мне доказать, что из Одессы родом? Я прошу прощения, я прошу тысячу извинений. Надо мне трогать, блядь, только, блядь. Слушай, чел, я же здесь. шучу, я же вижу, что ты Санкт-Петербурга. В Одессе нету улицы Степана Бандера, тебя троллили, что ты здесь, ну ты реально дурачок, что ли? Хорошо, ты никакого, площадь. Ты, Где никакого сож... ты никакого, ты 2 мая сожгли людей. Там никого не сожгли, в доме профсоюзе никого так. не сожгли, Н не умничай здесь. Нет, там сожгли людей, конечно. Не сожгли там людей. Но... Там люди, Но... давайте я тебе объясню, там люди погибли, был суд, Погиб, который да, определил, что они от одушения большинство людей от чадного дыма, вот этот, который газ, который Я был, до этого. Никто, не, никого, никто никого не сжигал. Зачем ты придумаешь истории? Ты в Одессе никогда в жизни не был. Сидишь в своем вот этом болоте, который называется Санкт-Петербург, рассказывал он Одессин. Ну ты реально см смешон. Я в не был. Ты не был в Одессе. был в поле, блядь. Ты изучил, ты все такой... Я по львовому полю ходил в школу, блядь, нахуй, до 3 дом класса. Прав... В... Ты знаешь, где дом, смотри, ты знаешь, где куликовое поле, На а, а где дом поле по-старому называется, блядь. По-старому? Да что, ничего подобного, куликовое поле немного дальше относится, ты. Гигант, что ты, ты говоришь, лейтенант я ходил, блядь, нахуй. Куда ты ходил, школу, блядь. что ты не... не Слушай, давай, блядь. ты ты говоришь, что ты Одессе? На каких пляжах ты в Одессе был? Десята станція. Десята станція. Добре, Аркадія. зачекай. Най, найбільше, де ти на якому на якій пляжці ти най, найбільше сидів в Одесі? У мене була дача: на 9 фонтан. Ага. Поняв? Я ходив на 10-й фонтан. У Чайки постійно. Добре. Це було від 6 до 8 років. Добре, ти на чайці. Я невер... Добре, чайка. Скільки ти там сидів на цій пляжці в Одесі? Скільки ти там сидів? Годин, найбільше. Что ты там сидел? Ну, на цьому, на, на пляже. Сколько ты там сидел в час? Ну, по времени, да. сколько ты там сидел на этой пляже? Часами. Часами ты сидел там на пляже в Одессе? Ну, конечно. А тебе там сподобалось сидеть часами на пляже в Одессе? Конечно, у меня было белое жопа. Знаешь, что белое жопа. Когда снимаешь трусы, у тебя жопа светится, потому что ты весь загорел, ты весь черный, а жопа белая. А болела жопа? Знаешь, потому, что, что ты сидел на пляже? Что? Ну жопа болела с того, что ты сидів в Одессе на пляжце. Да что нет, ты что? Это были кому... ну, времена еще коммунизма. Е-мое, а тоді це было нормально? Ну, то есть это нормально было сидеть там на пляжце в Одессе часами. Конечно, нормально. Часами шо там гуляли, пискалиться, блять, пиздец, блядь, загорали, блядь. блядь. Не, Не жисло, ну тут загорали, а ты, короче, еще сидив там на пляж, и еще загорав. Ну, Че, субек его. Не, ну, как то ты вообще на Одессита не похожий, я тебе скажу. я был ребенок. Это раз. Я был с бабушкой, это два. А что бабушка поближе? Ух ты что, блин, да ты прям... А ты опасен человек, ты прям, я смотрю, профессионал, блин, сидит и в Одессе на, на пляжках. Ничего, суби. Почему так? А что, что, что? Я бы не что сколько я, я извиняюсь, надо, если хочешь, не говори. 29, никаких сказать. секретов нет, у меня 29 годиков. Вот, я что тебе на 20 лет. Ну, ну на 20 лет. Я То есть -го ты, ты с детства вот это любишь в Одессе сидеть вот на пляже да? Ну Конечно. А что еще делать было? А, ну, ну хорошо. На каникулах. Хорошо, это... хорошо. А ты на каникулах тогда, еще там сидел? Тогда был коммунизм. А Помнишь? Был коммунизм. Ты этого не помнишь. Да, конечно, не помню, в каком году родился. -то. Ну так я, так что я при чем здесь? А ты слушай, видишь, был? ладно, ты в Одессе... Вас в детстве... был, подожди секундочку, я, тебе перебью. У нас были летние каникулы, у нас были бабушки, дедушки. И нас ходили на пляже. А все вы все разом там сидели на пляже? Кто все, блядь? Я просто... Ну бабушка, дедушка, все там сидели на пляже? Ну да, все загорали, блядь, ну что, я... да что это такое? Я загорал, блядь, ну что, что еще, блядь, нужно было делать ребенку на летних каникулах, блядь. А жопа красная была от этого, что ты сидишь там на пляже? А жопа была белая. А почему белая? Потому что в плавках. ты еще в плавках сидишь? ужас. А слушай, а ты сейчас вот сидишь где-то, вот есть какие-то там пляжки, что ты там туда ходишь, садишь? Ты идиот или что, блядь? Я пошел, ты прикалываешься да? Да если я нормально знаешь общаюсь, что? я же вижу, что ты в Одессе знаешь, был. Что детство, блядь? Ну понимаешь, что такое детство, если ты нормально общаешься, что ты вот это начинаешь? Просто мне немного... Я был велосипед без сна. Я днем катался по всему району. Ты не понимаешь, что такое детство было в то время, блядь. Да, я поверь мне, секундочку, я это перебью, а ты сейчас будешь пиздеть. Я ненавижу Советский Союз. Я его просто ненавижу. Но нет, да. подожди, подожди, ты это зря я... сейчас говоришь. Ты зря вот, это, вот этот национализм, что сейчас, я вот это не люблю. Вот это, ты сейчас зря говоришь на коммунизм. Это коммунисты поставили памятник Пушкина, кстати, чтобы это знал. И Екатерине II тоже. Да мне вроде мать его Пушкина, блядь. Я его не похуй на него, блядь. Мне. Ты что, Бандерович что ли? Я еще хуже. Хуже? Я украинец. Так у тебя украинцы! Ты спілкуешься украинскою? Так, я с собой спілкувался, но украинскую мову. Ты спілкувался украинской мовою? Нет. Ну я не... так. Тебя зразу. Ты секунду переводишь, на русский влазит купить. Уже А Ладно, сейчас ты отдыхаешь на каких-то пляжках. Хорошо, мой украинский язык не самый лучший в мире. А, нравится, слушай, а люблю. сейчас ты отдыхаешь На последний раз, когда ты был на пляже? Это и бед. Ну расскажи, ну мы же общаемся, зачем ты грубишь? Мы же с тобой нормально общаемся. У нас вот интимное общение. Нет, ты не нормально общаешься сейчас. А что не так? Ты не нормально сейчас общаюсь. Типа что-то наехать, блядь, понимаешь? На меня наехать это. Как съехать только с горки, только и там умереть в конце. Не, ну я же тебе не грублю, нормально же общаемся с тобой, я тебя спросил. Нет, ты так думаешь, что нормально ты общаешься. А, ну блин, да что такое, блин. Ну ладно, ты где ты последнее время отдыхал, на каких пляжах? В Резендоборе, Израиль. А в, каком году последний раз? Буквально две недели назад. А, две недели назад ты был в Израиле? Ничего себе, блин. <девает> а как долго ты там сидел на пляжке? <риславляю> Сколько я хотел. Ну, Целый день? Ну, то есть целый день сидел там. Это ебет. Не, ну просто я не знаю, как это там поменять. Я просто я говорю, я граждан Украины, ты раз, я граждан Израиль, это раз, граждан Израиля, это два. Ну, это без людей блядь. Да мне просто интересно, вот, блин, ты же говоришь, что... Нет, ты что, там... что я сказал, только что ты услышал, что я сказал? Нет. Жизнь. Я граждан Израиля. А ты Израиля гражданин? Да. А, вот он наш. И граждан Украины при этом. Прости, Мойша, не узнал тебя. Это похоже, что пиздец. А, а, а где ты вообще сейчас находишься? А где пейз. ты сейчас находишься? Почему заехать или в гости или да? Ну да, почему? Если, если, вот ты говоришь, что вот мы земляки из Одессы, родные, где ты сейчас находишься? Я сейчас в Германию заезжаю. А, в Гер... а что ты делаешь в Германии? Я езжу по всему миру, я имею право Но Там, на... там пляшек нема в Германии таких. Кого нема? Ну, ну вот это же твое любимое дело, там в Германии такого нет. Я езжу по всему миру, где я хочу. Слухай, а вот тебе, тебя люди пытают, что такое кроватка, если ты из Одессы? Галстук, да, я понимаю. А, Це він розуміє все. Ну, Одесит, викопаний Одесит. Тим більше, що він в Одесі, любить на пляж походити там, на пляжці посидіти. Ну, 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 як йому можна не довіряти? Що може днями сидіти на пляжці? в Одесі? Що люди говорять за, за мене? Я Дуже перепрошую, в онлайн-трансляції. Що вони не можуть? Не можуть? Не можуть від сміху, від вас. Ладно, я пойду дальше. Вы это самое. Я смотрю, вы люби, даже не любитель, вы самый настоящий профессионал. По вот этих Ну, посидеть там и так далее. Ну все, я пойду дальше. Давайте. Так что я украинец, честно. Да? Нет. Что хуя? Та а с какого буя вы украинец? А хуя ты украинец, Ну, потому что я. Народився в Україні, я знаю українську мову, я вчився в Україні, так, здобував освіту так, в Україні дуже добре, і, і не сижу дуже на добре. пляшках. Я народився, я народився в Україні.